Всем привет-привет! Рада приветствовать вас всех у меня на канале. Давайте рассмотрим такую тему, девчонки, события на пороге. Чего нам ждать, к чему готовиться, чему радоваться, ну и тому подобное. Девчоночки, подумайте о себе любимой. Задайте картам вопросы, которые сейчас больше всего вас беспокоят. Задайте срок, большой не надо, максимум 3 месяца. Какие события? Покажите карты, раскройте, дайте информацию. Какие события на пороге? Ну тут туз жезлов на дне колоды. Это о многом будет говорить. Это начало положено, девчонки. К чему-то вы уже начало положите. Это общая картина, вот как бы дно колоды, это общая картина. Тут у вас вообще будет огромная какая-то сила желания, какая-то решимость. Это энергия, в том числе и сексуальная, бьющая, это, знаете, аж через край. Ну, этот аркан вообще это торжество жизни. Тут у вас вообще пойдет, знаете, так, активизация для дальнейшего развития и бурного роста. Знаете, такая будет атмосфера накала и безудержного веселья. Тут живи да радуйся, как говорится, да? Можно расклад заканчивать. Какое-то ускорение процесса. Кто там, у кого-то что-то замедлилось. Ускорение процесса, он пароходик ваш идет. Ну, одним словом, бурный круговорот событий вас ожидает. Сейчас вы в каких энергиях? Ну, вы стараетесь. Помогаете, вам помогают. А вы знаете, еще есть такая ситуация, вот вы можете кому-то помогать. Вот смотрите, мужчина подает милостыню женщине, а ему в карман другой лезет. То есть, допустим, вы какое-то пожертвование даете, а кто-то у вас облапошить вас может. Тут еще такое дело. Ну, где-то чувствуете вы в чем-то подвох, либо наоборот не замечаете. По большому счету на вас карты хорошие легли. Тут у вас не так все плохо, как можно было бы, да, изначально пожаловаться. Вас тут показывают вообще в стабильности. Такая, знаете, может кому-то даже кто-то из родственников приезжал, с кем-то с близким встречались. Тут еще могут быть домашний праздник, отдых. Ну, ваш дом, ваша крепость. Скажем так, такое какое-то согласие, воссоединение идет какое-то. Кто-то получил из вас вообще деловое соглашение какое-то, либо что-то связано с работой, предложение какое-то хорошее получил. Тут деньги вы либо получаете, либо получите. Вы, допустим, одну сумму ждете, немного, может быть, урезали, ждали, может быть, урезали, рассчитывали на одну, получили немножко другую, либо получите. Ну, это в таком формате. У вас здесь вообще получается доход-то стабильный, процветающий. Ну, то есть не бедствуете, с голоду не помираете. Получаете вознаграждение за успешно выполненную какую-то работу. Премию, возможно, кто-то из вас получил. Отпускные, там, либо долги вам кто-то раздает. Допустим, дали, говорит, все, Мария, верну тебе 5. Вернула пока 4. Ну, ё-моё, а говорила же, что вернешь 5. Ну, это образно. У вас сейчас, как ни крути, все карты очень положительные. Они вообще говорят, что ощущение такой финансовой защищенности. Все равно вы уверены в завтрашний день. Вот есть тут такое. Тут нету прям такой несчастной женщины, которая сидит на паперти. Если только это не вы. Это если только не вы. Если вы уже как семейная пара состоявшая, тут вообще гармоничные, стабильные отношения в многолетнем браке. Знаете, так союз прям основан на родственных, так, уже как родственники, как я говорю, как однофамильцы уже. Настолько уже единение душ, понимаете? Ну, нежность проявляйте друг другу. Искренняя, ну, любовь искренняя, верность, преданность друг другу. А вот кто из вас, если свободны,
Я бы вам тут посоветовала выйти из своей скорлупы, навстречу людям, общаться с друзьями, с близкими, поскольку вообще карты это показывают, велика вероятность встретить вам вообще новую любовь, на семейное, встретить новую любовь. Тут может быть на семейном празднике, на дружеской какой-то встрече, вам кого-то встретить. Вот об этом арканы говорят. Как таковых проблем, тут прям серьезных, ну давайте спрошу, проблемы-то какие вот у вас есть сейчас? Ну, карта Солнца. Если у вас есть проблемы, то они больше нагнетенные, надуманные. Ну, аркан Солнца. А кто-то детей не может иметь, может в этом плане. Либо детей, либо внуков. Ну, тут по большому счету прям крупных-крупных проблем пока не увидела я. Может быть и к счастью. Покажите мне карты, какой вообще, что в общем, какой период ждет. Вот, девчонки, в голове свой срок сами ставим. Я ставлю 3 месяца. Вообще, какой он ждет, этот срок? Прорыв. Ух ты, колесо фортуны. Смотрите. И все будет резко, быстро. Динамика, вот как на дне колоды нам и показывалось. Сейчас так все у вас забурлит, закипит, зашевелится. Смотрите, кто-то даже по карьерной лестнице вперед идет, видите? Поднимается по карьерной лестнице. Ну, кто не ленивый, кто не устал, не перестал хотеть и желать. У кого, ну, тут ой, тут прям очень хорошо. Колесница, движение, прорыв в каких-то делах. Если у вас сейчас был застой, забудьте, скоро это все закончится. Но я бы в любом случае сказала, все равно у вас будет сейчас какой-то сперва некий выбор, какую правильную, куда руль повернуть, как говорится. А тут колесо фортуны. Вот куда вы руль повернете в нужное направление, в нужном русле, тогда и пойдет. Вот в гору у вас все пойдет, вверх. Ну, тут может быть и черная полоса, и белая. Но тут у меня карты показывают. Вы выбрали правильный путь. Я на вас, девчонки, надеюсь. Выберите правильное направление. Куда идти и кому податься, как говорится. Тут просто идут прям очень хорошие карты в перспективу. Вот сейчас как начнется такое пробуждение от сна. Я бы вам сказала бы даже так. Переход из тени в свет. Вы будете не только внешне преобразовываться, вот кто-то прическу сменит, кто-то там по салонам побегает и тому подобное, но вы еще и в духовной жизни будете меняться. Вы будете, знаете, вот как бы какое-то самопознанием, что ли, заниматься. Это не самокопанием, а самопознанием. Это разные вещи. И вот внутренние изменения вам дадут толчок к какому-то внешнему росту. Вот я просто уже вижу результат, прям внутренние изменения. Вы осознаете какую-то проблему, ну, какая для вас, и достижение определенной цели у вас пойдет. Успех пойдет, колесо фортуны на вас ложится. А вы знаете, и появится у вас возможность способствовать контролировать ситуацию. Вот если вы сейчас не можете контролировать какую-то ситуацию, вы сможете. Вы возьмете эту баранку в свои руки, как говорится. Тут просто на машине мужчина в колеснице, поэтому я и говорю слово за баранку. Появится такая внутренняя какая-то уверенность, предприимчивость, способность, знаете, к самостоятельным действиям. Вот прям сможете сама, может даже и без помощи кого-то. Ну а если по-простому, тут может быть переезд на новое место, поездка, путешествие, много об этом тоже говорится. Перелет даже, вот это аркан еще может даже говорить перелет. Еще раз повторю, тут кому-то карьерный рост даже пророчат карты. Вот вам, вот говорю, поставьте конкретную цель, и вы ее достигнете. У вас прям пойдет такое какое-то творческое вдохновение на работу. Будет хотеться работать в конце концов. А кто в паре уже, знаете, пойдет такое полное какое-то взаимопонимание. Я бы даже сказала, совпадение биоритмов. Вот как-то вот одинаково будете чувствовать время. Вот тут и в паре вы можете быть вместе. Вот такая очень динамичная, активная пара, вот прям со стороны. Вот как-то вы что-то все вместе начнете делать, суетиться.
А кто только начал, кстати, у кого зарождающие отношения, тут вообще переход на другой уровень. Переход. Тут, знаете, отношения будут развиваться очень быстро и, скорее всего, приведут к браку. Очень положительные карты. Можно часами над ними сидеть, вам рассказывать, рассказывать, рассказывать. Так, какие перемены по деньгам? Что вообще по деньгам? Ну, давайте, я вижу, что тут все будет налаживаться, но что карта еще нам покажет по деньгам? Шестерка кубков. А вы знаете, вы будете получать ровно столько, сколько, пока вы будете получать ровно столько, сколько вы заслужили, сколько вы сделали в прошлом. Да, кто-то там хочет больше, может быть, еще каких-то там денег ждал, какой-то прибыли, с какого-то там еще побочного заработка. Нет, тут именно вы получите пока деньги ровно столько, сколько вы заслужили. Ну, вот в прошлом сколько вложили, вот опять же, ну, работа это само собой стабильность. А кто-то из вас действительно на двух работах работает, вот как я изначально и подумала. Кто-то и на работе, и еще и дома успевает зарабатывать деньги. Тут карты говорят, сейчас в привычной графике лучше ничего не менять. Вот есть насиженное место, вот старые методы работы. Вот знаете, как говорят еще, родные стены и коллектив. Вот видите, кто тут задумает уйти на другую работу, лучше не надо пока. Хотя тут некоторые из вас все-таки соберутся. Коллектив, как знаете, уже родная семья. Все будет вот именно гармония в коллективе, хорошо. Вот среди коллег полное взаимопонимание, поддержка. Вот крепкие такие отношения, вот как старые друзья. Тут об этом карты еще говорят. Ну, вообще, в принципе, будет такая, знаете, вот этот период, рутина. Такая спокойная деятельность, без напряжения. Вот именно просто спокойно будете работать. Денег тут не горы, сразу говорю, горы денег тут я не увидела. Тут деньги будут, знаете, как, которые вы заслуживаете с учетом прошлого опыта и мастерства. Вот кто, по справедливости, кто баклуши бил, тот такие же деньги получит. Кто старался и действительно и на двух работах, и там, и сям, и везде, без денег сидеть не будет. Вот такой я ответ дам. На что обратить внимание именно по деньгам? На шанс какой-то вам будет предоставляться шанс. Шанс, кстати, который вас приведет к стабильности и даже кому-то очень процветанию. Кстати, предоставится вам возможность какая-то. Может, правда карьерный рост, девчонки? Тут надо его не упустить. Тут себя надо проявить, конечно же. Вон, видите, девушка с этими пентаклями просто так, что ли, выделываются. Ее вон оценивают, на нее смотрят, ее присматриваются к ней. Тут вот предоставится некий шанс вам, девчонки, который нельзя упускать. Карты, покажите, пожалуйста, а в этот период загаданный, что по любви, по личной жизни. Ой, а кто-то из вас, кто замужний? Кто замужний? Кому уже в тягость эта семейная жизнь, скажем так. Тут кавалер помоложе нарисовался. Страстный, без серьезных намерений. Тут больше для поднять вашу самооценку, я так скажу. Тут появляется мужчина. Это кто замужний и кто уже в отношениях так уже закоренели, уже отношения удовольствия не приносят. Тут есть вероятность познакомиться с кавалером, с неким парнем. А кто свободный? Ну, тот же парень, ну, такой же парень тоже, но к семейной жизни приведет. Тут прям хорошая карта. Такой, знаете,
Тут может быть вот этот мужчина, с которым вы можете познакомиться в этот период, который вы себе загадали. Любовь, морковь огромнейшая. Сексуальное влечение огромнейшее. Даже, кстати, может и к семейной жизни вас, ну, притянуть. Ну, к этому вы будете идти. Но такое что-то тут с денежкой будет не очень у него. Но зато все остальное в нем будет все. Вот, ну, все сразу трудно, чтобы было у человека. А тут именно с деньгами у него будут трудности. А вот чувства, эмоции, сексуальное влечение, все это, все тут будет. Все здесь будет. Ну, давайте уже тогда и еще такой, кто в треугольнике состоит. Мужчина перед выбором. А мужчина будет, треугольник так и останется. И семья будет, и любовь на стороне будет. Треугольник пока так и остается. Какие будут очень важные события вот в этот период, что вы загадали для вас? Прям важное какое событие. Я вам говорю, тут очень многие, кто из вас смотрит, сейчас находится, знаете, как бы в заперти. Ну, в заперти в том плане, кто-то себя сам настроил против мужчин, там, ой, все, уже столько их было, ну их в баню, ничего хорошего не найду. Кто-то замужний действительно и не изменяет мужу, а тут вот, нате, пожалуйста, новые отношения. Тут есть, появляется возможность на новые отношения. Встрепенуть вас. Скажем так, искушение возьмет свое на новые отношения. А кому-то важные события, тут эти карты тоже об этом говорят. Кто-то из вас забеременеет. Тут арканы показывают беременность. Кто ждет и хочет, планирует, тут арканы беременность. Либо внуки. Ну, тут больше именно... Ну, тут два варианта я вижу. Любовник, либо забеременеть. Все. Третьего, ну можно, я тут сейчас могу много чего вам тут, девчонок, высмотреть. Но вот эти две самые основные, что я вижу. Неожиданности этого периода. Карты покажите. Неожиданности этого периода. Вот, Нате, вот, пожалуйста, тот же мужчина, про которого я вела ранее разговор. Мужчина. Встреча с мужчиной, помощь мужчины. Мужчина. Неожиданность года. Вот вы уже, руки опустили, не ждете. Да ну его, он и палку уже взяла. Но на палке-то цветочки расцвели. Может, уже начинаете внутренне себя уже готовить. А почему бы и нет? А жизнь-то проходит. Вот, нате вам, пожалуйста, неожиданности этого периода. Мужчина. Такой, знаете, благородный мужчина, имеющий возможность с финансовыми потоками. То есть не бедный мужчина, стабильный, надежный. Такой умеет сохранять и приумножать деньги. Тут, кстати, еще, возможно, хорошее наследство. Помощь от мужчины. Слово «мужчина» вот так вот зафиксировали. Предостережение этого периода. Карты покажите. Предостережение. Верховная жрица. Ну, тут четко. Не будь ханжой, не лги себе. Отрицая естественную потребность любить и быть любимой, можешь добиться недосягаемости, а как следствие неудовлетворенности и одиночества. Да, вы будете духовно более просветленная, все-таки Верховная Жрица выпала на это предупреждение, но одинокая. Не лги себе. Надо любить, надо подпустить. Вот, это предупреждение. Карта так задала, это не я вам. А какая у вас должна быть мотивация этого периода, который вы в голове себе, девчоночки, задумали? Опять что-то связано с любовью, представляете? Ну, тут карта говорит еще, если на мотивацию, надо переживать за близких, стремиться к душевному покою. Кому-то скажу, к сохранению семьи. Тут будет потребность заботиться о ком-то, помогать людям. То есть надо помогать людям. Вам это воздастся, как говорится.
А давайте тогда совет этого периода. Карты. Какой совет для моих девочек дадите этого периода? Посмотрите, у вас тут все на любовь идет. Тут точно кто-то вот... Вон. Карта такая, сами понимаете. Кому-то скажу, действуй сообща, учитывая интересы партнера. А кому-то скажу, искать родственную душу, видеть в партнере живого надо человека, а не свои фантазии и ожидания. Прислушайся к человеку и удовлетвори его желания. Вот такой вот совет, девчоночки. Что, мои хорошие, немножко колупнулась на ваши, что на пороге, где что. Ну, помните, лайки, отзывы, комментарии – это наш с вами взаимообмен. Приглашаю на личные консультации, на личные расклады. Пишите мне на WhatsApp. Все мои контакты в описании под видео. Взаимной любви всем желаю. С вами не прощаюсь. До следующих раскладов.